Всем привет! Мы все еще в поезде. Просто у нас все ушли. И вот мы расположились очень уютно, как прямо из Будапешта в Загреб. Here's Olga, our speaker. Yes, and here is I forgot your name. Gizem. Gizem. She's also lying on this part of the train. This is our wagon Yes. slash We background. have already seen Oops. what was I happening. was falling. That was me Мы уже falling. посмотрели «Ангелов и демонов». За это время все уже успели выйти. Ну, это я уже сказала. We just entered Austria. За окном очень темно, поэтому снимать его не имеет смысла. А вот снимать меня можно. А еще Гизем ничего не понимает. Вот, но сейчас мы будем спать, у нас еще 3 часа.